Год назад, 25 мая, состоялись президентские выборы, и украинский народ, ну, по крайней мере, та его часть, которая участвовала в выборах, выбрала Петра Порошенко. С вашей точки зрения, как вы оцениваете этот год и действия нашего президента? знаете, очень трудно мне его оценивать, действия, потому что я как бы в совсем другой сфере. Можно сказать, что условия, в которых его выбрали, и тот год, который выбрали, и тот год у нас очень сложный. И как-то, чтобы оценивать его действия, нужно быть рядом с ним и видеть, чему и стоили решения, которые он принимал. Я считаю, кардинально ничего не поменялось, потому что люди, которые воровали, они так и продолжают воровать. Делается мне кажется, какая-то общая видимость работы, каких-то стараний, каких-то стремлений э, к европейским ценностям, вообще к моральным каким-то ценностям. Но, к сожалению, э, усилия прилагаются минимальные, надежды очень большие, и по большому счету никто ничего не делает. Я правильно поняла, что если бы Порошенко, в частности, вся его команда прилагали больше усилий, мы продвинулись бы быстрее к Европе. Да? Ну, конечно, конечно. То есть, когда президент говорит, пожалуйста, введите войска, пожалуйста, закройте границу и не делает, ну, он, грубо говоря, сделал а то и все. Войну никто не объявляет, хотя идет война, гибнут ребята. И он очень слишком мягкий, он толерантно все делает, мягко, постепенно. Может, в этом и плюс, что как бы маленькими шажками можно больше сделать, но это слишком медленно. Я считаю, надо сделать очень, ну, более радикальные меры, как минимум как в Грузии, когда угу. всех старых уволили, новых набрали. У нас тоже это делается и с полицией, и в муниципалитет тоже. Но я считаю, все равно недостаточно быстро это все происходит. Очень люблю нашего президента. Наконец-то. <laughs> За что же вы его так любите? Во-первых, очень позитивный человек. Вот, а во-вторых, сделал достаточно много реформ, вот, как для молодежи, так и для поколения старше. Вот, ну, в общем, замечательный семьянин, пример для нашего народа. А что именно вы имеете в виду реформы для молодежи? Вот, что в вашей жизни поменялось в лучшую сторону, и вы это связываете именно с Порошенко? Ну, что, что, что? Ну, наверное, знаете, поднял он дух патриотизма. Молодежи особенно. Если раньше такого не наблюдалось, сейчас мы просто патриоты номер один. В первую очередь это молодежь. Я могу пожелать ему удачи, успеха. Многое зависит лично от нас. Он один человек, он ничего не может сделать один. Что он может сделать? Но от него все-таки что-то зависит, нет? Ну, ну, те решения, которые принимаются, так как нам показывают их, как они принимаются, да, ну... Я считаю, так в нашем условии сейчас максимально он отставит наши интересы, как со стороны Запада, так и со стороны Востока. Ну не он один, команда, да, куча вопросов там по коррупции и так далее. Но это опять-таки нам показывают, нам это, что оно там, насколько оно там все глубоко и серьезно, никому не понять. Но если оценивать его работу по вашему вопросу, то есть я думаю, что другой из того, что было и то, что есть сейчас, я э, все-таки за то, чтобы он оставался, потому что у нас же с кругом одни проходимцы. Вы знаете, я его выбирала из тех, кто его выбирал, и я э, все-таки сочувствую ему, и я считаю, что вот эта его политика. Э, без напора, но отстаивание наших территорий, она правильно. Я стараюсь ну, как-то находить оправдание его действиям, потому что я понимаю, насколько тяжелое сейчас время, и нельзя не перегнуть палку, но нельзя и уступать. Вот, поэтому я, я все-таки присматриваюсь, вот сейчас я наблюдаю, но я поддерживаю пока. Ситуация в медиа поменялась в какую-то сторону? В медиа? Да, вот за последний год. Вы наблюдаете какие-то изменения? А, ну, просто понимаете, все делают акцент именно на новостях о войне, на новостях о потерях. То есть не освещают какие-то конкретные наши достижения, а просто больше внимания уделяют тому, что как у них в России плохо, а у нас вроде как еще хорошо. То же самое российские СМИ. Они говорят, что мы едим детей. Ну, это иногда бывает, конечно. А у них все хорошо, Путин молодец. То есть идет не столько желание как-то осветить ситуацию и дать какие-то конкретные данные, сколько просто противостояние у нас хорошо, у них плохо. То есть как наши СМИ пытаются это сделать, так и российские СМИ. Тяжелее, хуже, чем предыдущие. Пенсия уменьшилась на сколько? Если раньше было 100 долларов, то сейчас 34. Ну, говорят, что, в общем, война, и это сильно влияет вообще на все. Ну, ну, чтобы начинать войну, надо, чтобы э, были деньги, одеть людей, прокормить и так далее. Как вы, чтобы, с какими бы словами вот вы сегодня, в день годовщины его президентства, обратились бы к Петру Алексеевичу Порошенко? Что бы вы ему сказали? Ну, от меня ничего не зависит в моих слов, чтобы я не сказала. Ну, хорошо, если бы были выборы, вы пошли бы голосовать? Ну, я всегда голосую. И сегодня, если бы были выборы и был список Ну, я, ну, я всегда человек должен голосовать, а не сидеть в, э, в норке. Но при этом вы считаете, что от вас ничего не зависит? Ну, лично от меня нет. А те, кто в норке сидит, возможно, от них зависит. Чтобы... В целом, негативно. Ну, По-перше, це скажімо, ставлення до ситуації на Сході. Тобто, ну, там, Мінські угоди, да, які є фактично капітуляцією. Тобто, сподівання були в першу чергу це а, прагнення людей мати верховного головнокомандувача. Да, бо в нинішній Конституції, коли у нас парламентська президентська республіка, функція президента це в першу чергу бути гарантом територіальної цілісності, суверенітету України та зовнішня, сфера зовнішніх відносин. Тобто, ну, тут, очевидно, що президент не зміг гарантувати і не робить те, що він мав би робити. Тобто, функція не виконана. От, е, функція реформ, от, хоч тут якби спільна відповідальність з урядом, ну теж немає те, що, за що відповідає президент, тобто прокуратура е, так само немає якихось змін да, в суддівській системі. От, е, ну і в цілому, бачите, це олігархат, фактично зберігається. Реформ сподіватися, теж важко, якщо немає прозорості влади. Так? Якщо немає ключової речі прозорості публічності прийняття рішень, то чекати якихось реформ ну, то марно. А цього немає. Поки що президент, бачите, демонструє стрістерімлення просто Ну, Я за нього голосувала, тому не особо вірила. Ну, розуміла, що да, за нього проголосує. То есть я голосовала за другого человека и сейчас осталась при этом же мнении. Как вам кажется, он справляется со своими обязанностями? Ну, внешняя политика скорее, да. А внутренняя не очень. Ну, возможно, это зависит не только от него, а от других политиков. У вас есть какие-то к нему требования, пожелания, обращения? Ну... Ну да, хотелось бы решительных каких-то мер. Ну, не знаю, насколько один человек может. Я понимаю, что все равно это не только один он все это решает, но хотелось бы более каких-то мер таких радикальных, не знаю. А вы бы справились в такое время? Или кто-то другой на его месте? Вот поставьте его на свое место, разоренная страна, нулевая армия, блин, и все вот это вытерпеть, и при этом еще нас везде принимают, и мы какие-то Евросоюз нам дает кредиты и верят. В это. Я, я бы не знаю, кто бы на его, ну, кто бы любой другой на его миссии справился. Да он справляется не то слово. Вот я раньше помню, там был общепит, а сейчас там магазин «Рошен» открылся. Ничего страшного. Очень -очень Даже Юлия владимира говорила, что она очень любит конфеты «Рошен». Да, <свят> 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 но это ничего страшного, это бизнес. Притом он его ж позиционирует, что он будет продавать. Угу. Все, кроме «Пятого канала». Так он сказал, да. Поэтому я ничего в этом плохого не вижу. Я считаю, наоборот, это единственный бренд, который может, ну, кроме всего прочего, кроме людей, кроме всего нашего патриотизма, который представлен в нашей стране и во всем мире. Я считаю, это нормально. И ничего не вижу. Я думаю, что он без президентства бы себя нормально чувствовал. Но он такой, он просто он трудолюбивый, если человек. Я считаю, это нормально. Пока я не вижу другого кандидата, если бы сейчас были выборы, я не вижу никого. Если с хорошей стороны рассматривать, ну, то, что сближение идет плотное с Евросоюзом, это большой плюс. Если взять, допустим, с плохой стороны, это курс и прочие, ну, уровень безработицы и прочие нюансы, которые все сейчас влияют на уровень благосостояния граждан, они сами прекрасно, знаете, уже в 3-4 раза ниже стали. Но опять же постоянно прикрываться войной, все прекрасно знают, нельзя, и надо что-то делать. Поэтому, если так все подытожить, то, конечно, больше негатива, чем позитива. Но будем смотреть в будущее надеяться на лучшее. Поэтому как-то так. Можно я не буду идти на это Ну, такая жизнь. Можно?